Здравствуйте, в эфире программа «Новости 7». О главных событиях минувшей недели расскажу вам я, Марьям Керимова. И сегодня в программе. Как в этом году пройдет главное испытание выпускников и единый государственный экзамен? Сохраняются существенные недоработки и проблемы. Что дала проверка готовности школ и что грозит тем, кто пытается обойти закон? Нарушение и только тот, кто там стоит на посту. Начальники могут. Как преодолеть психологический барьер и что делать тем, у кого изначально мало шансов сдать экзамен? Прощание с боевым знаменем. Командир 141-го полка имени Ахмад Хаджи Кадырова Алибек Делимханов назначен на новую должность. Руководство государственного внутреннего войска, Что для республики значит новое повышение? Ответ тем, кто распространяет псевдоислам. Духовное управление презентует новую литературу, разъясняющую все ценности истинной религии ислам. Как опровергает нововведение и препятствует вербовке молодежи лжеидеологами. В преддверии школьных каникул в республике готовится к открытию первого детского лагеря отдыха и оздоровления. Имеется веревочный парк, спортивные площадки и даже скалодром. А первая в этом году группа детей уже отправилась на Черноморское побережье Крыма. Вопрос единого государственного экзамена с момента его введения в целом по стране остается самым обсуждаемым в сфере образования. А наш регион уже успел стать примером по объективности и прозрачности. Судя по готовности Министерства образования, исключением не станет и этот год. Предварительную оценку деятельности республиканского ведомства в этом направлении дал и руководитель Рособорнадзора, посетивший Чечню на неделю. А окончательный итог подвел Рамзан Кадыров в ходе совещания с директорами школ. Тема проведения единого государственного экзамена здесь была главной. Чтобы узнать о ситуации на местах администрации главы республики, была проведена специальная проверка, которая выявила халатное отношение к работе некоторых руководителей образовательной сферы. В чем преуспели, а где, напротив, требуются доработки, выясняла Мадина Якубова. Конец мая для кого-то предвещает беззаботное лето, а для выпускников школы это время подвести итоги своей учебы. Первый единый госэкзамен не за горами. К этому испытанию готовятся не только учащиеся. Для приема ЕГЭ системой онлайн-видеонаблюдения с подачей звука в Чечне оснащены 62 пункта. Главное при проведении экзамена – объективность и прозрачность и никакой коррупции. Это позиция руководства республики, которую полностью поддержал и руководитель Рособорнадзора. О готовности региона Рамзан Кадыров и Сергей Кравцов говорили при встрече. Весь комплекс вопросов, связанных с проведением экзамена, обсудили также в Минобразовании Чечни. Как показывает опыт республики, когда экзамен максимально объективно проводится с начала введения ЕГЭ, результаты улучшаются не за счет каких-то коррупционных схем, а за счет повышения качества образования. Эта позиция незыблема. Еще раз она была Рамзаном Ахматовичем озвучена, мы ее полностью разделяем. Мы очень надеемся, что и 2015 год в Чеченской Республике пройдет максимально объективно. В этом году произошли небольшие изменения в оценке ответов учеников. Федеральные власти пошли навстречу выпускникам, разделив, например, математику на базовый и профильный уровни. Чтобы окончить школу с аттестатом, выпускнику достаточно получить 24 балла по русскому языку, а для поступления в вуз 36. У нас 62 пункта, около 20 участников государственной итоговой аттестации. В принципе, Чеченская Республика готова сегодня на проведение государственной итоговой аттестации. Общественными наблюдателями на пунктах проведения ЕГЭ в Чечне в этом году станут около 1000 студентов из Кабардино-Балкарии. Это делается в первую очередь, чтобы избежать коррупции. По прозрачности проведения единого государственного экзамена на протяжении нескольких лет Чечня остается лидером. Исключением не станет и этот год, отметил Рамзан Кадыров. В преддверии государственной аттестации глава республики провел совещание с директорами школ. Подготовку учебных заведений к ЕГЭ проверяет специальная рабочая группа. Руководитель администрации главы и правительства в своем докладе сообщил, более 100 школ из 450 готовы к итоговой аттестации учащихся. Однако выявлены и недочеты. Например, в некоторых школах отсутствует план работы на госэкзаменах, не проводится консультация выпускников и пустуют информационные стенды. В ходе проверки также установлено, что лучшие результаты
по подготовке к проведению государственной итоговой аттестации достигнуты города Грозного, Шелковского и Гудермесского районов. Худшие показатели выявлены в школах Наурского, Грозненского, Курчевойского районов. В частности, средняя школа селения Джаларги, директора Муслимова. Проверки я имел комиссии, но даже учитель удастся с директором, не говоря о организации работы. И все ссылается в 2013 год, я думаю, эти директоры больше. С приемом передачи, если вникнуть, ДСДС больше. В ходе проверки также был выявлен факт попытки подкупа должностным лицом. Руководитель Курчелоевского отдела образования предложил взятку членам рабочей группы, чтобы избежать ревизии. Это зафиксировала скрытая камера. Начальник Курчелоевского района Ильясова Руслан был. Вы проверки на району Цадавац, так телефон, что Хадуил Балах, Хогоца Епаршин Чхтерду, Рамза Ахмадович. إنا وسط مشلو إنا أعوائت نويخيتشا شادي أنا صدق شو كمنا تقضه وقتنا إتشو يقنا دايلا بيحكم بالحارة شيء صغار كروتشي قوري الله شيء كيسن حدا يقنا تعطوب شامي ميل دوداش دعجة وعاتب أرباح إخش دباخ شين هو بريدلاقاتيش ميل دلعت لوش دلعت بيسات كبير بيش دولار إيه روبلي ده رسلان شايش Erdoğan davet gidiyor. Когда проверка, я же болела, что лава, что бабушка, вот, наверное, молодец. Проверкой деятельности бывшего начальника района займутся правоохранительные органы. Главе администрации Курчелоевского района поручено в сжатые сроки устранить замечания и улучшить работу в сфере образования. Выступая с докладом, Исмаил Байханов отметил, что в последние годы в сфере образования региональные власти уделяют пристальное внимание. Однако нерешенным остается вопрос нехватки учителей. Пробный ЕГЭ показал, что проблемы имеются и с качеством знаний учащихся. Поэтому, проанализировав ситуацию в соседних регионах, принято решение после 9 класса отправлять слабых учеников в профтехучилища. Это поможет им продолжить образование и получить специальность. Таким образом будет решена и проблема неаттестованных выпускников. Учреждение профтехобразования, адекшая база, цифры приема техникум увеличительный, анализировательный опыт, например, Московской области, города Москвы, Самары, эффективной образовательной системы. Сейчас уже на уровне 9 класса дайна ножка даули, хакан тюа. هر دعم وردو نقلين بتحط وش ده يجل يلو رياش تصيفش اسمه أساسا بو رشين بيتزايات دارش حومت تيرنكم يدعوا دكتور أو أنا لذيذ تغنى وش учебное заведение бэх бол берш и эспоя консульша берш был хитр цецатер был. Рамзан Кадыров особо подчеркнул, директора школ в первую очередь должны понимать, что от них зависит будущее народа. Hier har vi dan diskoteket på boksen. I det sudani budsdan. Han säger över restaurangbudsdan dan. Direkt för dan. Lord och ett hon två en och en mals två dan. Han bara in det var chef jag har klart så där stan. I så här har hon dan och jag stan lillstan. Det bara läs och direktor till dan såna urovin znani dan beri och nawish urovin hundkhul. صوت يعاوز شين حيخر وكأبش يحيخر وتولى الله خلاص استعب واحد سنبالة بوش خلج أشلي لوش تقدونه ويتحيي كيت سقيت بودو بس يتحيي كيت متولي يحيخر سيخي تمسي يولش دينسي غلطسي وش يتسخلج يتحيي كيت بات يتحيي أوخ ويتسوي دايش ناشت أوخ يتحيي غرولي يين يحيى خلدون بيردون عزيم دوش دو داسنا الحمد عليك هنضلوا شكول وولد شو كانت عندنا في قاعده اللي يديش دش وجي شلوك عزيز دون وادمي دون دودش قال ياقش ميلو شلو وكاني بالبوتش شيقوم كاني إلسي قتل في ميلو هو ديريكتور شكول وبي عرف يخرج متاكد وقوم كاني إنسي قتل أشياء وقوم كاني إنسي خليه ويدوش تخليات هم ما تم سقطوا لا شوف إنت شكوى إذا تقدرون
ЕГЭ сдать цены, уже цуша несостоявшийся дом, полноценный дом, вача дом, и так мало мало, и так дом, таурт илу уже дом, цухло, кейч авоша использовать красный. Жолги юаша использовать, хажуха, ансиш, тан, والله ومتصل دوخ بوابش بوخا تقين دور هم درس سبق الله بو правительство получара, сугванда получара, угрич отик ашми мачун абуй примерно дон Мухаммад хали Адам хали Иса хали Обак хали угридик ашми бошун абат цар мتصل о дух бوابش بوخا عارف цар индор هم درس شو ما ديش مدرسة شو دون عادوا درس أهيد إيش موتديش ابن داخل تاديش خزدة دون كان هو غردو وقع دون كلاسنا ربوت يازبي نبي لدون هو دون سنة شيء غلط نعكن سنة بيتنا إسبيري هو إيردوه كان إسبيري آل ما مدرسة دون На развитие образования расходуется около 30% республиканского бюджета. Помимо этого, выделяются внебюджетные средства. Если руководитель учебного заведения заинтересован в хороших результатах, то помочь ему готовы все, отвечает Кадыров. So требует поедастно. Шиенист ахсо шигрихишуш ашигетен балцал. Es 30% больше дон. Бюджет ах образование чмаду. Малилди дон. Сабалти ахсаати да хошигриш малилдиш. В настоящее время республика лидирует по всем социально-экономическим показателям среди других субъектов. Здесь, как ни в одном другом регионе, создаются все необходимые условия для учебы и новые рабочие места. Теперь необходимы квалифицированные кадры, которых должны готовить педагоги. Промышленное направление, туристические, и чё Бог бы нам чербал бизуе. ألعب بيدخل الشعب الشيخ وهنت يدود يعني هذا نبرة خدوشن وقع هذا خدوشن بوش قاعد اللي يخطوا له ونيد ولا طعمو حد وقت ويبيش عام تدوي بس قد خوي نمشي وما فيش طبعا يحيى شيخ يعني صعب وتكنتفل شو قوة وشو عبرت وخليت شيء داخل تعدل عش نعمل مو ده اسمه ويج شيء جوز لقيته قي ورع ويج دون أبرز يعني حلاي بيت ويج كلتور حلاي بيت ويج دون promotion السيلز خزيت حلاي بيت تعنانا مو هوش عش تيسيتي مو بوش أويت عنك يحكيش دوش عشبا يديك شكول خل ديريكتور خلال دونا يديك نان خلال يديك داخل يديك يشخلال يديك قوم يحيش يقتن خي هو بودريجي يستدلا شاولش متع جيروي ناتسن هو اتمتع دون بوش دور ما دو يحشل دونا الغدر قام دي زر قوم دوغلا زر شاولش متع توك احيان شان ببيش بالبوخ توغي تويل بره يق جيروي شتو يق بودريج ان 450 شكولوي سيغا اوغي لخر تيها متع وشو تقدون از الصباح إلى الدعوة بقى دستورنا الديريكتور الزوديرا لنانا ياتبوسي يشا ياتبوسي لقوم تبالا باتش لدين تبالا باتش ليح ياتش ليح ياتش لسوبر يمتحن ياتنا إيش يتعاون دائما يحضر هردون يكوزو شو حيدون يحير ولا الويلا شو دير ديوش شيوت خوش شا دير دون على إيد الله شيوت خوش عيد بقى هون ده شنو تيش بس بعد ده بدوش كل داش. Рамзан Кадыров отметил, что ждать отмены ЕГЭ правительством страны не стоит. На едином госэкзамене с каждым годом требования будут только повышаться. Поэтому рассчитывать стоит только на свои знания, а не на шпаргалки и родственные связи. Это должны понять как сами учащиеся, так и учителя, и особенно родители. ЕГЭ давно. Я сподобаюсь на яйца, и смотрю, сподобаюсь на яйца. Хабардар, все, действительно, что охр доктор ЕГЭ давно. Халас,
dat haals en goed schiet over de rug. Het bo любой эмоде бело цитатик дом. Цап. Нарушение, дело на дом. Не только дом, тот, кто там стоит на посту дом. Что начальник ебал будет, понимаете? Не только дом, и чё, любой задействован в дом. Ехал, ебал будет, понимаете, дом. أصحابها كان شغال وفرزراتنا دون объективно дон и решили да дон. Он дати вы именно вы опыт маете принять на дон российский дон образование министерство вы опыт. А это я вы юхши да юхши это не труставача. Наоборот усилить решили дон. Требования. Сундер вы ваш тиш диз эч о хедуй цигар дона требования дона по закону хедуй. أول وجع ويبدأ ده غير لقشنان هو تون هو مارس هو تعخلق دعوة إثناء وسبوع قلب شيء يفعل شيء يكتبوش دون عندنا بيا ما ده حرف شو عايز عارف دعوة كده صار بيش دعوة بيسكيش بيت وجه دون يبقى خلق الميت شيء شكول اللي يوصل تقوي تون إكزامين دون يجي دون ده هي تصعب بالبروشيت بس عقل يخلي главу района муниципального образования городов района Боши. Районович, директор там Боши, да, я долго из того сам. Я говорю, что это. Если духан я сам, да, ну вы берешь, اسمع الله هي ألدوش، قيتم بوش، دعلق لهادوش، دكشيت إيت إني دوش نون، بوخ بوش نون، حين بوخوش ولا داوش بيرش توينش. سندير دون، وبيرش قاعدنا في الفيوس أشكول عدون، ما يريد يشتاس. أنا شايف يشتاس كيش عمولش متسن دون. وبيرش دون. زمن وبوع بيش عم بوصل كيت دوش دون. Результаты работы региональных властей в плане развития образования будут видны по итогам ЕГЭ. Трансляция со всех пунктов проведения экзамена будет вестись в режиме онлайн. Мадина Якубова, Абубакар Зубайраев, Новости 7. И в продолжении темы у нас в гостях министр образования и науки Чеченской Республики Исмаил Байханов. Амашаловы. Все выпускники буквально замерли в ожидании главного испытания. Это единого государственного экзамена. Произойдут ли какие-то изменения в этом году в процедуру проведения ЕГЭ? Я все-таки же хотел бы слово испытание исключить из нашего лексиона. На самом деле, да, действительно, все наши выпускники, родители, учителя, предметники, мы в ожидании начала единого государственного экзамена, то есть государственной итоговой аттестации. Но это обыкновенная процедура, которая уже несколько лет в Чеченской Республике проходит в штатном режиме. Какие изменения коснутся непосредственно участников ЕГЭ? Ну, я хотел бы успокоить, наверное, наших выпускников. Ну, в принципе, я думаю, что все они уже знают. Практически таких особых изменений в сдаче единого государственного экзамена в 2015 году не произошли. Но есть какие-то, мы знаем, что мир тоже развивается, есть какие-то технические новшества, которые каждый год у нас добавляются. Это не только у нас, целым российским федерации. Я особо хотел бы подчеркнуть, сказать, что в Чеченской Республике нету каких-то особых условий для сдачи единого государственного. Даже хотел бы подчеркнуть, что именно в течение этого учебного года к нам приехало из других регионов около 300 выпускников, которые учились в других регионах и приехали сдадут государственные итоги аттестации пройдут именно в Чеченской Республике. Ну, изменения какие произошли. Вот в прошлом году у нас было 61 пункт приема экзамена, в этом году их стало 62. Это понятно, у нас в прошлом году, если в базе сдачи единого государственного экзамена был около 16 тысяч выпускников, то в этом году больше 19 тысяч выпускников. Это раз. Второе, если в прошлом году из 61 пункта ситуационного центра Рособорнадзора были выведены, скажем, всего 5 пунктов, хотя в других регионах, в том числе в Дагестане, это было около 80%, то в этом году все пункты приема экзамена Чеченской Республики, независимо от их расположения в городе Грозном или Курчалойском, Нажаюртовском, Веденском, они все выведены в ситуационный центр. То есть, учитывая все принятые меры, участникам лучше оставить всевозможные шпаргалки, телефоны дома, я так полагаю?
Ну, на самом деле, мы все тоже были выпускниками. В принципе, мы с одной стороны как бы понимаем, с другой стороны, просто вот само название «Единый государственный экзамен», значит, условия должны быть для всех одинаковые. Сегодня очень много сделано именно для системы образования в Чеченском Республике, как и в других сферах, что этот процесс должен пройти нормально. И самое главное, хотел бы обратиться к нашим выпускникам, нужно надеяться на свои знания. Как планируется бороться с теми, кто все-таки решит нарушить правила? Если пытается, вытащил или шпаргалку, если случайно он вдруг пронес телефон, хотя мы все это исключаем, это практически все видно будет в ситуационном центре образования Чеченской Республики, в ситуационном центре Рособорнадзора. Естественно, об этом будут видеть и так называемые веб-наблюдатели, которые с помощью интернета как бы просматривают эти аудитории. То есть и практически за этим последует удаление участника этого процесса без права пересдачи в этом году. Не увеличат ли все эти меры контроля, психологическое напряжение участников ЕГЭ? На самом деле, такие же меры сегодня предпринимаются во всех регионах Чеченской Республики. И мне кажется, на самом деле, вот когда наши выпускники поймут, и когда наши предметные учителя поймут, и когда наши родители, уважаемые, тоже поймут, что ребенок может сдать единое государственное с помощью тех знаний, которые он получил, что этих вопросов у нас не будет. Нету никаких таких испытаний. Да, есть определенные переживания родителей, есть переживания выпускников, есть переживания и Министерства образования и науки Чеченской Республики, есть переживания и в целом всех участников этого процесса. Мы действительно очень хотим, чтобы наши выпускники сдали, и как в предыдущие годы, не только поступили в наши вузы, но и поступили в лучшие вузы Российской Федерации. И на совещании с главой республики вы озвучили, что в соседнем регионе существует такая практика, что если учащиеся невысоко оценивают свои шансы на сдачу ЕГЭ, то по решению учителей и родителей его могут по окончании 9 класса определить в профтехучилище. Такая практика у нас в республике будет внедряться? Я хотел бы выразить огромную благодарность именно учителям, которые, несмотря на майские праздники, на свои выходные, практически готовы сегодня бесплатно, без каких-то дополнительных, скажем, превенции со стороны родителей, работать с нашими выпускниками. И работают. Вот сегодня республика динамично развивается, у нас очень много рабочих мест, у нас и строительство идет, и сельское хозяйство, и строят какие-то промышленные предприятия. Человек, если он хочет там работать в строительстве или в сельском хозяйстве, у нас есть хорошие СУЗы, то есть это среднеспециальное учебное заведение с хорошей материально-технической базой, где человек может получить прекрасную специальность, хорошие знания и найти рабочее место, найти дальнейшее себя в жизни. И вот здесь, учитывая то, что многие наши выпускники не идут или не сдают единый госэкзамен, мы что видим в других регионах? Вот, например, в той же Самарской области, вот у них где-то на уровне 9 класса после сдачи основного государственного экзамена процентов 40 выпускники поступают с СУЗы, то есть среднее профессиональное учебное заведение. И мы анализировали, также у нас есть 3 вуза высшеучебные, и есть около 20 таких учебных заведений среднепрофессионального обучения. И устраиваемость их выпускников после окончания высших учебных заведений и после окончания вот этих среднеспециальных учебных заведений. Наоборот, вот те выпускники, которые окончили техникумы и колледжи, они процентом больше устраиваются на работу. Мы также, к сожалению, хотя мы уже последние годы на этом особый акцент, видим, что многие наши выпускники поступают на юридические, экономические, хотя потребность внутри республики таких специальностей не так много. Сегодня у нас в республике строится очень много школ. У нас уже на сегодняшний день есть почти 1000 рабочих вакантных мест в школах. Я благодарю вас за интервью. А я напомню, у нас в гостях был министр образования и науки Чеченской Республики Исмаил Байханов. А мы продолжаем выпуск. На неделе
Гурджали стало известно о том, что командир 141-го специализированного моторизированного полка имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова Алибек Делимханов перешел на новую работу. По просьбе руководства внутренних войск страны он переведен на должность заместителя командира 46-й отдельной бригады оперативного назначения внутренних войск МВД России. Торжественный митинг прощания командира с боевым знаменем прошел на территории полка. Рамзан Кадыров, стоявший у истоков формирования данного подразделения МВД, отметил, что 9 лет назад он не ошибся в выборе командира. Под руководством Алибека Делимханова воинская часть стала одной из самых боеспособных в стране, готовой решать задачи любой сложности. МВД фСБ مسا سوتوس ندارد مصو آور ودیش نه وصلش لقوه یحرق انتی دانه در الخوش و مخ دانه فریاد کینه استابیل نستعواتینه فریاد استابیل نستعوات اکنومیک دان وقت باز تعالی و تبشت داره طبعا دانه و ما باش توش دانه نوتن واسکاش بتوش دانه و البک دانه زمکن بریگاد و ایش دانه بيخدر أردانه شش دانه إبدا جتنا صوبا على بقدر دانه قبل كده بركة ديرز على لكن أو شيء قبل لما تفتيش الكوتش بر يوجي دان وانش دان كل دان تعاويو أفضل بيه إيش بيه فوز كوتش لهم دانه قبل إسلام بنا جرا رسي أرض موجة كلاب وقت وقتهم دانه فرنجر فرين دانه حن عندي لوش دات دانه يسي دون دي سيتو لسه بيشتغل ساعات عشان ده لو على حد دونه يجيله رسي خلالي قبل عمود الصون خلالي يشادي يجي ويدونه ويخوه من جزء دوق ويتاح كده تجديد شيء تجديد دع تجديد أكاد دونه زمان كنا بنرجع لخلاص دونه هو دونه في من الشيء فوق كل كده هو كان دوق الحال دونه ومن كيوش من الناس وصل عايش وعير وأردون دوق كيوش ثلاثة بول على درجة عبيك الدول. Исполняющим обязанности командира 141-го полка имени Ахмата Хаджи Кадырова стал Рахман Абдулкадиров, занимавший должность командира батальона в составе полка. В ходе митинга 4 военнослужащих, в их числе и Рахман Абдулкадиров, были награждены медалями за отличие в службе 2-й степени, а Герой России Алибек Делимханов за заслуги перед Отечеством 1-й степени. مساري خطادو كماندير شيخ كماندير بنا دون جيروش بنا دون ده جدون خوش تو لبوي اعلو فكره تسوي باكو دايتنا داس لقد عدويت بالنص اون ديريسو اعلتش دون لبوي ميتا دون ميتشوي تشي دون دلنا وصلت دون انا همنير ونير انا وصلت دون اون ديريسو لا مولا دون تسدودوس ميتا دون يعرفوا وقتهم لا لا دون ديريسو После церемонии прощания командира со знаменем для главы республики провели небольшую экскурсию. Рамзан Кадыров побывал в комнате боевой славы полка. Это своеобразный музей, в котором хранятся фотографии тех, кто отдал свои жизни в борьбе с международным терроризмом, награды и трофеи. Здесь же состоялся разговор с личным составом полка. Глава Чечни отметил, что бойцы доказали свою способность противостоять любому врагу и обеспечивать порядок и стабильность в республике. Тем не менее, необходимо ежедневно работать над повышением профессионализма. В завершении встречи Рамзан Кадыров вместе с командирами воинской части возложил цветы к мемориальной плите павших в борьбе с терроризмом. Уже на плацу, перед тем, как попрощаться с бойцами, глава Чечни сфотографировался вместе с личным составом полка. Завершается строительство одной из самых красивых в мире мечетей в комплексе высотных зданий в городе Шали. На минувшей неделе с инспекционным визитом здесь побывал глава региона. Строители рассказали о том, каким предстанет город уже к концу лета. К необычному архитектурному решению прибегли здесь и при возведении мечети. И, судя по всему, в туристическом маршруте по Чеченской Республике в скором времени свое достойное место займет и город Шали. О быстро меняющемся облике города и новых возможностях его жителей Магомед Салтамурадов. Масштабная застройка центра Шали по замыслам архитекторов должна была кардинально изменить облик города, придать ему более современный вид. Спустя пару лет с начала перемен видно, так и получилось. Хотя объекты еще и не завершены. Строительство самой большой в республике и одной из в мире мечети в самом разгаре. Железобетонный каркас святыни уже практически готов. В ней одновременно смогут молиться больше 20 тысяч верующих.
седьмой или восьмой году позалезать. В первую очередь, очень холодно. По дизайну мечеть не похожа ни на одну другую святыню республики. Проектировщики отошли от традиционного османского стиля и придумали совершенно новое архитектурное решение, в котором наравне со скромностью гармонично сочетается вся красота религии ислам. Уникальность мечети в том, что она имеет очень большие обширные залы, молебенные залы, технические помещения, очень масштабный такой объемный основной купол. Сейсмоустойчивость принята более 9 баллов. Значит, применяются самые исключительно качественные современные материалы. Общая площадь мечети почти 9000 квадратных метров. Высота потолков достигает 36 метров, а минаретов почти в 2 раза больше. Прокладываются инженерно-коммуникационные сети. Скоро строители приступят к внутренней и внешней отделке. Рядом с мечетью возводится новый высотный комплекс Шали-Сити. Это 6 жилых зданий в 12, 14 и 16 этажей. Посреди них строится гостиница в 21 этаж. В нем разместятся офисы, развлекательный центр, ресторан и районная администрация. Да, 16. Где-то в середине июля полностью еду. Пошли? Пошли полностью. А где он всегда? Я еще хочу. Уже последний 16 этаж. Я палуб шарек шита. Комплекс охватывает огромную территорию – 13 гектаров. В 6 жилых домах 168 квартир с общей площадью около 7000 квадратных метров. Вот так комплекс будет выглядеть в конечном счете, рассказывает заместитель начальника СМУ-8 Леча Бубаев. Правда, пока еще очень много работы. Очень хорошо нас обеспечивали. У нас было человек 250-300, около 300 человек на этих домах. Но сейчас, конечно, мы сократили в связи с тем, что дома почти закончили. Сейчас отделочники будем набирать и будем делать отделку. Реализация проекта Шали-Сити ведется исключительно за счет инвестиционных средств. Этот комплекс позволит создать сотни новых рабочих мест в городе. Все строительно-монтажные работы планируется завершить до конца этого лета. В прошлом году в центре Шали началось строительство одного из самого красивого и многофункционального дворца культуры в республике. Рамзан Кадыров был приятно удивлен увиденным. Обычный стандарт, второй занавес, я танцевальный кружок, а я уже группу создать. Комплекс практически готов к открытию и оправдывает название Дворца культуры. Помимо просторных помещений для занятий творческих кружков предусмотрен кинотеатр, большая сцена и даже банкетный зал. Творческие коллективы из Шалинского района не раз становились победителями, призерами различных престижных культурных конкурсов, демонстрируя красоту, обычаев и традиций чеченского народа. В новом Дворце культуры есть все условия, чтобы воспитывать новых талантов и продолжать эту славную традицию. Итогами инспекции в Шали глава республики остался доволен. Его обрадовали и темпы строительства, и то, что он лично увидел на месте. Главу района Турпалали Ибрагимова Рамзан Кадыров поблагодарил за добросовестный труд и привлечение в муниципалитет дополнительных инвестиций. Тут я кидаю объект ставил, что он отрадешь хозмеж, душела, мей, гостиниц, офисный центр, массу условий, что хотел. Халвой до дома это культурный дом. Объекты, это я кадон, я тоже дом. Хинс дом, хазнесан дом, дикин дом. Занешу, не, что мы условия достан. Происходящие перемены на улицах Шали, естественно, радуют и местных жителей. Шали – третий по величине город Чеченской Республики. Последние годы здесь проделан немалый объем работы. Чтобы и дальше соответствовать своему статусу, городу необходимо меняться в ногу со временем, считает Рамзан Кадыров.
Popучительский дом, тогда сигарет, каждый чей сюда я есть, он уезжает сюда, я мелла, вот и агма, школа территория, ценнее, хозяйка шух лист, шейл город мой вадас, а город статус соответствует. В рамках рабочей поездки в Шалинский район Рамзан Кадыров проинспектировал также ход строительства мечети имени известного эвлия Баматгирея Хаджи Миттаева, которая возводится во Втурах. Святыня рассчитана на 5000 человек. Уже этой зимой мечеть должна открыть свои двери для верующих. Неподалеку от стройплощадки находится Зиярат Шейхов. Вместе с соратниками глава республики посетил и его, чтобы попросить у Всевышнего милости и благополучия для чеченского народа. Магомед Салтамрадов, Магомед Мударов, Абубакар Зубайраев, Новости 7. На неделе глава республики ознакомился с состоянием дел и в Курчелоевском районе. О социально-экономической ситуации в муниципалитете Рамзану Кадырову рассказал Идрис Черхигов. С его назначением здесь произошли значительные перемены. Прежде всего, в благоустройстве сел. В скором времени в парке отдыха районного центра планируется открыть мемориал памяти героев войн. Также строится доступное жилье для населения. Удалось сократить и уровень безработицы, прежде всего, благодаря программам по поддержке малого и среднего бизнеса. Активно привлекаются инвесторы. В перспективе возведение и крупных промышленных объектов. Инвестор было хабахтен заводчи решать алона мусор вообще цены но переговоры что немецкие технологии цены еще. Ну когда он хапур все дадено. Так заводы что дадено. Город статус я говорю антибао это тут дадено. А вот что он так курчело сити Многоквартирный дом, дома халдесный? Многоквартирный дома халдесный. Кульминацией нашумевшей истории Нажуда Гучигова и Луизы Гайлабиевой стала прошедшая накануне свадьба. На своей странице в Инстаграм Рамзан Кадыров назвал ее свадьбой тысячелетия. Напомню, история получила широкую огласку из-за фотографии, распространившейся через социальные сети, где авторы пишут о том, что девушку насильно выдают замуж за человека, который старше нее на 40 лет. Не преминули воспользоваться появившейся информацией представители различных средств массовой информации, которые даже не потрудились сначала выяснить ее достоверность. Впервые эту выдуманную историю поведала журналистка «Новой газеты» Елена Милашина. Девушку, выпускницу прошлого года, она назвала в своей статье несовершеннолетней, а Нажуду Гучигову приписала целых 10 лет. Разобраться в истории решили правозащитники республики и доверенные лица Рамзана Кадырова. И лишний раз убедились, что породниться семьи решили по обоюдному согласию. Несмотря на рядовой статус сватовства, охотники за дешевой славой все же не унимались. Корреспондентка газеты даже заявилась в дом Гайлабиевых, но уставшие от всех этих сплетен родные выпроводили незваную гостью. Не учитывают они и то, что обсуждение этой истории идет вразрез с чеченскими обычаями. А главное, нарушается закон о неприкосновенности на частную жизнь. Как выяснилось, эта история стала лишним поводом выставить республику в неприглядном свете. Родные даже подали иск в прокуратуру. Однако все эти неприятности не сказались на решении пары связать себя узами брака. На долгожданной церемонии свадьбы побывала Дагмара Касаева. По традиции, когда девушка покидает отцовский дом, родственники желают ей благополучия и счастливой семейной жизни. Луиза Гайлабиева готовилась к свадьбе несколько месяцев. В последнее время радость от предстоящих приятных хлопот была немного подпорчена изрядно надоедливыми журналистами. Однако сегодня настроение девушки ничего не омрачает. Белоснежное платье, праздничный макияж и родные, которые готовы поддержать в такой ответственный момент. С минуту на минуту девушку должны забрать родственники жениха. А пока близкие пытаются успеть напоследок сфотографироваться с Луизой. И вот родные Нажуда Гучигова уже прибыли за невестой. При входе и встречают старейшины рода Гайлабиевых. Согласно чеченскому менталитету, гости в доме невесты долго не задерживаются. Родственник со стороны жениха выводит Луизу из дома. Свадебный кортеж из нескольких десятков автомобилей начинает свой путь в сторону Грозного. Перед входом в городской дворец бракосочетания Грозного дежурит толпа журналистов. Здесь пройдет самое обсуждаемое событие последней недели. Шумиху вокруг бракосочетания Нажуда Гучигова и Луизы Гайлабиевой даже сравнивают женитьбы британского принца Уильяма и Кейт Миддлтон.
В назначенное время свадебный кортеж прибыл к городскому дворцу бракосочетания. У входа молодоженов встречали гости. Регистрировать брак в день самой свадьбы у чеченцев не принято, но этот случай стал исключением. В белоснежном платье под марш Мендельсона и в сопровождении руководителя администрации главы правительства Магомеда Даудова юная невеста вступает в новую жизнь. В присутствии многочисленных гостей и журналистов Нажуд и Луиза подтвердили свое желание связать друг друга семейными узами. Свидетельства о регистрации брака и паспорта с соответствующими печатями молодоженам вручили на месте. Согласно составленной актовой записи о заключении брака, скрепленной вашими подписями, ваш брак считается зарегистрированным. Объявляю вас мужем и женой. Ведущая свадебного торжества диджей радио «Грозный» Татьяна Гладченко. Заслуженный журналист Чеченской Республики, в широких массах известная под псевдонимом Ася Белова, сегодня рассказывает, что ей доводилось работать на разных концертах. Однако в стенах ЗАГСа в такой роли выступила впервые. Понравилось, признается девушка. Теперь ждет и других предложений. Нет, не руки и сердца, а ведущие бракосочетания. Я на самом деле очень приятно была польщена тем, что получила такое предложение. Ввиду многие мероприятия общественного социального значения. То есть это для меня, в принципе, опыт проведения масштабного мероприятия, он был не новым. Но, естественно, особенно приятно и радостно было, что мне вот такую честь оказали. Для меня работники ЗАГСа адаптировали текст, и, в общем-то, я фактически-то была соведущей масштабного мероприятия. Для меня вообще это было очень радостно, потому что это не просто важно для всей республики мероприятие, но создавалась новая ячейка общества и целая семья. Вопреки всем слухам и необоснованным обвинениям некоторых СМИ, Нажуд Гучигов и Луиза Гайлабиева официально стали мужем и женой. Свидетельство о браке зарегистрировала и скрепила печатью сотрудница городского дворца бракосочетания Луиза Салгириева. За почти 30 лет работы она уже и не сосчитает, сколько раз слышала «да» от молодоженов. Однако церемонии с таким размахом она все же не припомнит. В практике проведения торжественных регистраций брака практикуется приглашение как ведущих известных, так и артистов, чтобы украсить эту церемонию. Поэтому нами заранее была приглашена ведущая Гладченко Татьяна, в народе известная как Ася Белова, для участия в церемонии проведения торжественной регистрации брака. Документы были оформлены работниками отдела ЗАГС. Печати в паспортах проставлялись мною. Мы были с ней соведущими с Асей Беловой и вместе проводили данную церемонию. Браки заключаются на небесах, поэтому и в ЗАГС в день свадьбы в чеченских семьях традиционно не идут. Для подавляющей части жителей республики это лишь формальность, которая всегда может подождать. Случай Нажуда Гучигова и Луизы Гайлабиевой стал исключением. Уже под звуки лезгинки молодожены покинули стены дворца бракосочетания и направились в Гранд-холл Фердаус. Зал не вмещал всех желающих стать свидетелями свадьбы тысячелетия. Кроме родственников, коллег и знакомых, на свадьбе также присутствовали журналисты и даже туристы, которые в это время оказались в Грозном. Почетный гость торжества – глава Чечни Рамзан Кадыров. Вечер сопровождался традиционными для чеченской свадьбы песнями и танцами. Рамзан Кадыров сдержал данное накануне слово и станцевал зажигательную лезгинку. Сделать пиар на чужом счастье некоторым журналистам, ярым блюстителям морали и закона, не удалось. Нажуд Гучигова и Луиза Гайлабиева доказали, что любви действительно все возрасты покорны. Да и какое значение имеют года, когда рядом с тобой настоящий полковник. Дагмара Касаева, Луиза Хатуева, Зура Саламова, Ясмина Гацаева и Дауд Куруев. Новости 7. А теперь о других наиболее заметных событиях минувшей недели в нашей рубрике «Экспрессии». На неделе задержали очередную группу людей, занимавшихся сбытом и употреблением наркотиков. С их послужным списком ознакомился лично глава республики. Среди задержанных продавцы, посредники и потребители психотропных веществ. Это пожилые люди, молодежь и даже женщины. Многие из них неоднократно привлекались к уголовной и административной ответственности. Своими действиями они вредят не только себе, но и окружающим, отметил Кадыров. В современной Чечне, где большинство людей исповедуют ислам, такие явления недопустимы. В отношении всех задержанных будут проведены проверки, после чего они понесут уголовную и административную ответственность в зависимости от содеянного.
На неделе прошла товарищеская встреча по футболу между командами главы республики и ребятами из молодежного общественного патриотического движения «Ахмат». Активисты сами вызвались на футбольную баталию. Погода в день игры выдалась дождливая, но, несмотря на это, игра получилась зрелищная. В первом же тайме инициативу взяли игроки Рамзана Кадырова. В двух таймах было немало блестяще реализованных голевых моментов. Обе команды показали хорошую игру. Поединок закончился безоговорочной победой команды главы региона. Еще одна детская жизнь спасена благодаря поддержке регионального общественного фонда имени Ахмад Хаджи Кадырова. 9-месячный Вахид Асхабов в результате несчастного случая получил ожоги 47% тела. В критическом состоянии он находился в Республиканской детской клинической больнице. На помощь пришел глава республики. Узнав о ситуации посредством социальных сетей, Рамзан Кадыров поручил профильным ведомствам выяснить, что требуется для лечения ребенка. Всю необходимую финансовую поддержку семье оказал общественный региональный фонд имени Ахмада Кадырова. Сейчас состояние Вахида Асхабова врачи оценивают как тяжелое, с положительной динамикой. Мальчика готовят к пересадке кожи. На восстановление, по словам докторов, уйдет 1 месяц. Лучшие силовые подразделения Северного Кавказа приняли участие в открытом чемпионате республики среди спецподразделений памяти первого президента Героя России Ахмад Хаджи Кадырова. Участвовали 15 команд, которым необходимо было выполнить комплекс упражнений из 8 заданий. Состязания продолжались 2 дня. По итогам определились победители. Бронзовым призером стала команда специального отряда быстрого реагирования «Терек». Бойцам вручили кубок и 200 тысяч рублей от регионального общественного фонда имени Ахмад Хаджи Кадырова. Второе место занял спецназ полка полиции по охране нефтегазового комплекса. Им вручили 300 тысяч рублей. И первое место заняли сотрудники Управления Федеральной службы безопасности по Чеченской Республике, которым вручили премию в размере 500 тысяч рублей. Несколько спецназовцев получили ценные призы по результатам индивидуальных зачетов. И смотрите во второй части нашего выпуска. Ответ тем, кто распространяет псевдоислам. Духовное управление презентует новую литературу, разъясняющую все ценности истинной религии ислам. Как опровергает нововведение и препятствует вербовке молодежи лжеидеологами. В преддверии школьных каникул в республике готовится к открытию первого детского лагеря отдыха и оздоровления. Имеется веревочный парк, спортивные площадки и даже скалодром. А первая в этом году группа детей уже отправилась на Черноморское побережье Крыма. Накануне весь мусульманский мир встретил Лейлатуль-Исра валь-Мирадж. Ночь Вознесения пророка Мухаммеда, да благословит его Аллах и приветствует. Она наступает на 27-й день месяца Раджаб. Именно в эту ночь пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, совершил ночное путешествие в Иерусалим и вознесся на 7-е небо. И именно в эту ночь Всевышним было предписано совершение обязательно 5-кратной молитвы. Традиционно верующие это время проводят в молитвах, восхваляя Всевышнего и его посланника. Прося о прощении грехов, в сердце Чечни в ночь Мирадж собрались сотни жителей из разных уголков Чечни. Муфти республики в своей проповеди рассказал им о значимости этого дня. Ну а в преддверии священной ночи региональный общественный фонд имени Ахмад Хаджи Кадырова провел очередную благотворительную акцию. 16 семей, среди которых малоимущие граждане, инвалиды, родственники правоохранителей, погибших при исполнении и семьи Героя Советского Союза, получили крышу над головой. С ними встретился Рамзан Кадыров. Он в торжественной обстановке вручил ключи от новых квартир. Глава региона подчеркнул, что это решение в преддверии священной ночи Мирадж приняла Аймани Кадырова. وفون حكمه دونه يقول هو شيء ما نزونه حاجة ويش بولشان نا وصل ديش بولشان عاوز عاوزي وده عار أله شو بيقول ده حاله هو ويش شو دوه ما كا أله ده شو خص مشروع أليه دون أو خير إذا خصيت الدون دقة ديال سيد دونه هو جز بيشي خلتي تو ده لا ترعم خير دونه إيش دونه شو بيقول ده ما إيش دونه ساعد ولو شيء يفون دونه نا هم أول يفون دو تي أولي يفون دونه شا أخشى داقش إيشاد تدل دكتور أخشى دونه خير الشيء سادش فون دو soldat çok kort il üç belneti lobiş için odo iştaka etto başını pedal için odo da wasal deş aka ve markadik alt ya sportsmen odo
لكن أرتيست خير الورق خير يباش ولا إيش حيخر خير تدرس صوت دوت فندو دونه إيش أعمل حاشة شادين والشينا سود ليش دقليت مش هذا البود إيش هبيش دونه غيرنا وضع لا شو إيه دار العشاء إيش دونه أعمل حاجة بيسند الآخر داعي ولا دونه دا إيش دونه حيو شو يفون دونه سود دونه إذا نشكرنا عند شو بمتى جل دا بعد دونه توانش إذا توانش كذا بعد إذا توانش كذا عند دونه دا رزق بالله دون دا دوخ إذا نشكان دون غير كان أحسن هودي نبلش موج دون أحسن دون بقى بقدر دون وعيدل بارم دكويات متخون تاع ولا دون يوش متنا وسخ دون دكت يا كرتي غير كان هودي حيوش دون دون بالكل ديرس خلا لا دون أي معنا إيش تكون دا بقى بس قلبه كان دون دا شو اسمه دون بيركتي ويل دا وش ما لرد ويل والله دون دير دون تان ريز بيسيوس دون تان إسكن دير دوش دون إس غنيو خدون نخ شيء شو أقولي هو عشان سيل ديك عيطن ورث والله بقول ده كده دون سيل ديك عيطن ورث ما أشي شباب ديك عشان ما تصمم ده ولا هو شيء برزو غير دار ولا دون دول بوشك دير هو دون ديت ديل دعيدو ودار خزو دوش تالو دوش دون دار ولا ونخ ما نشاريل ناخر بس شباب بلط سيخر وشباب كده دون شو عمت يشكروا بيرشن لوز متكلو بيرشن ديش متكلو دون دون زني ما سلمت كده بصوا ديك دون سلغن تغني خيرو أتعاتيش ما واسه دون ويمخ دون تغني حوش الله هو ويمخ يحوسه يلخبع بربع تجوخ دون خيش عارف حوش كده زيجون كده دون السلغن ونخش شو ويت إيد بيت عبا تبوش بات دون حل خلد دون تغني دون حل دون تعالوا شو إذا دون شغل ولا ويخلر ويبرت بوش ويغوش تيش ويغوش كيتش خلر دون ده ويغوش دون دا شادش إلسي داخل دول دون دا برت صعب برت داخل إلسي دول دون حمون خيلها ريال ملخي تشامبير دا القبل ساق دويلا دا الماشي الوين. На этой неделе Духовное управление мусульман Чечни презентовало религиозную литературу собственного издания. Над выпуском буквалетов работал экспертный совет во главе с муфтием Салахом Межеевым. В самой литературе разъясняются не только общественные понятия, но и приводится опровержение тех или иных нововведений, которые распространяют псевдоидеологи. Для вербовки молодежи, как отметили богословы, в современном мире, где религию сделали способом управления людьми, когда, называя себя мусульманами, недруги проливают кровь тысяч невинных людей, важно донести до каждого человека суть истинного ислама. Первая партия составила до 3000 экземпляров, которые разойдутся по ведомствам и учреждениям региона. هو بابانا الشيء أتصو إبليس كي بتشعلقي أق صار ليلو شتول ظلمة خا وش خاتني داخل الري وتوابيش دوش شتول هم نشنا دو على كيتش بنا بلغش بوش سندر ويا أتص ديل ماستش بيوش باش بول هور بالخ صار خاتو مليوش شتول شومنا خا تعام يقير صديتشا هورني حقي باش بو بين لاش بابو قينس أربير باش قي إن دبل شيت جيندو قي دا مولاها إت شيت قي كيشتنا أردي دوشتو. Эта литература содержит в себе всю доказательную базу, опровергающая все террористические, ваххабитские, экстремистские и прочие так называемые псевдоучения. Если это будет в более доходчивой, современной, креативной форме доводиться до нашей молодежи, то мы обязательно переломим вот ту ситуацию, которая сегодня у нас находится в социальных сетях, особенно в тех моментах, где ведется совершенно оголтелая, зомбирующая пропаганда молодого населения, которая время от времени мы обнаруживаем в рядах боевиков и близкого государства. Приятная новость для всех мусульман. В Чеченской Республике увеличилось число хафизов. В Грозненской школе имени Хеди Кишиевой прошло торжественное вручение дипломов об окончании религиозного учебного заведения. Документ получили более 250 знатоков Корана. Это выпускники из школ хафизов Цинтароя, Гудурмеса и Грозного. Главным гостем на церемонии стал глава региона, рассказывает Хамзат Аюбов. Еще за несколько часов до начала мероприятия все хафизы собрались у ворот школы, вместе с ними и родители. Многие из них радуются сегодняшнему выпуску больше, чем сами ребята.
Акраман Мачиев рассказывает, что еще 3 года назад, когда только поступал в школу, он и не верил, что сможет выучить Коран наизусть. Однако почетное имя Хафиза получено, осталось только взять заслуженное свидетельство. كيرنا جوج تقدر باتن سبوت تصدقوش جوز عامين قال لك واحد يبقى باتن سبوت سود باتن سود عيرن سور سبوت سورن حوش جوز قرآن ديك عامدة تسوونه ده ستيسنا ديك عامدة إيه программа вот не то учить раштон. В Грозинской школе хафизов имени Хеди Кишиевой собрались и выпускники Гудермесской и Центароевской школ. Кроме родителей и преподавателей, поздравить хафизов с таким большим и важным для каждого мусульманина достижением приехали богословы во главе с муфтием Салахом Межиевым. Хафизы дружно приветствуют главного гостя мероприятия, главу Чечни Рамзана Кадырова. С приветственным словом ко всем собравшимся выступил помощник главы Чечни и директор школ хафизов Хасен Кадыров. ديل قيتم ديل يربركت ونوخش جد بيسن ونوخش شو حافش قينا ديل قيتم استغنى هانا اشت تيشل شلوش ديل أول أحمد حاج دقستي سن بوغ برهر أحمد حاج الحدا البركت باهندولش دح الليل حيلنا الحجر خوسة تحيلنا الحجر بقى يخش قبل قمس يحيل الحجرة ويز ورش قبل غالح تغن نس وحيل القشو كاتش تغن لدين حيلنا يلا وقع خوز قويتش قبل ده إيه بيرتي. Перед официальным вручением свидетельств об окончании школы один из хафизов прочитал гостям отрывок из Корана. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا. Муфти Чечни прочитал дуа, прося милости Всевышнего. Затем слово передали главе республики. Рамзан Кадыров, отдавая дань чеченским традициям, уступил право первого слова старшему. Хожа Ахмед Хаджи Кадыров подчеркнул, что о такой благодати для всего чеченского народа еще недавно только мечтали. بلنيت يا دقة بوه برخي لست قيب قيشر جوح استقوال والجح يس دي اشتكر ورواسرتيه جار لي الغيش بوش كيرش ارابول اور بشكوله كورش لو الجوح حلوة شواه وجه يس دي اشتقواسي بوش بوح بيتش اوت والوال اشتقر يس دي اشتقر يوش لي اللقطة سو دي اشتخي لنخايث يشيو تشخيل غزامي يولشخينح دو إذا تحزين فرحت وياك حما سيس ديش والله جديش يرش دعوة ترسوا إيش تخلي أن يرشوا زامة تهن حوصلهم بالخير تحنستك هدير دوتي أهلك والله دل لي تحنستك دقنك دير مدو تهن رمزان بيركت سه أحمد حج تست هدوهر دولي نهر سوا بوخ بلنا قلنا سو قيين رمزانا ديل شي قيه يتمسى قي حافظ شقي وشيولا حجره والتيخ وين محتجوح شي خرج شي عون الليت شي تيرقمسه مصومة تيره دي سيحرة وين شقي لي يلزام نشوح وبين الدقح قران شحيح قوزل شيوبول تاجيكستان يري اوزبكستان يري هيك حالي ناخت يبالي هيز ديل قهيتمز ويش نشقي نقوي الحي هر بيركت داله دلوينا هو بيركت هو خنبح تهم دقي ديو دقوي ما دقهم دويره هو بعستق جرقه دقح قرآن خوش والستقلت تنوي أحمد حاجة بخاري ديش وهنش خينا تسيقر تسوي تسوي تسيقر أميرش ديش خبقينش بيلغام بولش خبع استق دقح قران شو بوهاري خبر يرتقول يخبر تدي انشانح خدا وجري بالخنق وش قلوا وقسوا
حوصل تغنى قبع سود يشتغل وما يبخك قرآن دقحوش ما دقني عمتوي بيرش يشكو لي دغلية حتى ويباتش حوس بيحت قرآن دقحوش دنيا نشوح بقي عالمنا ها مكرا مدن راس عيوخش بولشو عربي مخشكر صيوخش بولش عالمنا حافظ القرآن قرآن عالش ديش الجو خادم القرآن قرآن غلق شوه بوهت ارشتوح شوي باتشان صدوش دوي وي تهنا يق وي سيل اليو تهنا دين دولش ويتي دين ليلوش ويتي خلوة تويوش وي فرح توليوش ويتي تهنا رمزان حج هلر دال عال شويلي دال امر يا حيويتسون هو بيركتسه هو وين يقعد دول هو حافظ شقي امر بيركتسه دال وين مخ بيركتي بيش Затем слово взял Рамзан Кадыров. Он отметил, насколько значимо для всего региона сегодняшнее событие. وين زي ما قلت وقت شيء عيمي دون احنا دو ما كان بقى شادي بقى عامل كي شادي عامل شو اخ يزدون وين خذ دير خيرنا مخنا ويقولش وين دين دعنا شو طبعا ويحيرش تك دون طبعا دقع قران عامل والي سو حافظ وصدون مصو ما سو كل ديز بوش بوش تك دون ينيس كده طبعا قران عامل بوش بوش شو دي هردو دين عام در سين دون دين عام وش خليتي قرآن خوشي قرآن هو بو خوش خليتي ويدونه مخكحة قبعة صوتان بينه شوز دقة قرآن عام ولا أك حقلخ ويدونه نيحيو دون كي شكول عدونه شبعة دون خوز أيخ دقة قرآن عام ولا كتأح وين خوش عامين خوش دوشي ومسيخ شرح دونه وين عيمي خيش ناخ دونه دال وضع خيش دونه دال ويخي دم بنا مصو يدقع قرآن عاموس حووش دوي إذ عام درسو دونه إذ ديش عدقع لحش داتي شيء نهو دير دونه عون تبيجي تبقو دير درسو دونه أتانا شيء حيخة حوش ديش دونه وقولي على صونه معمد بقل واقع شي داخل ديك خزتول ليلا ديش خاق مشيش شو تعادش تيدش عشو دلح دونه شين دونه قرآن شرديش شون داحيو شين دير دونه يال خليته هو كيرت دحر ووتشين أصلا تيتسل لما دو يدون كويتين دونه تعت دونه خليك أحيك ديش دوش واخر أت دانيس لفتو ورفوله ها شي داخل ديل دح قرآن دحيق لا شين هل أشياء هو ما تعشي قوة في إيشي دونه وين شنو دون بوقي أمغلو دال مولا دونه في إيش دالي ومخكح إزر حافظ وشي إزر وقو إزر وبوش دونه وين كأنش خزر بو أكشوخ وين بيركت دير دو دال دونه مصو بوش وغلر ديش وقريج أو دونك دون سون تعم خاء لسون هالسو خاء الشيء دك مدا إيتن دك أشر ودون. В своем выступлении глава региона вспомнил события последних десятилетий, когда люди неправильно трактовали священное писание и, руководствуясь ложными представлениями, творили разруху в республике. Это привело к гибели тысячи невинных людей в годы войны. شما دوتش شين عامل يوشو بيدي ودراس كماتريال شو بلشوا كده بيتعلي تعمل خوش دوشو داخل فوجات قوم بخنا قوم بق بعد دوشو دون إزر نشكح ويك أنت بلد تبغى بين بدون إزر نشكح تا دون شيء الدنيا داخل لخ أربل تا بلح بوش بالنخ دون إزر نشكح بل بوي دون سندر دون ديال وين أنت يروحش إيش مسرة دون هو يرتاح إيش دول متاع وصو بيدي قرآن سيسم مرزو خلتيز دون طبعا شو أربعة ولا دون سويت دعوان سيوخ دوش هذا شيء يورتر واس هو دينا ديل دون نيت نشين حيا وش إني دوش القرآن إيش يودون كلا دوش يودون بفترة إيش بول على دون شو خبيت خبو نوشي شو نوشي قوم داخل سيلويو شو نوشي قوم داخل دون تاديش خزديش يخو إيش كيجي أردو دادو شو دون دار مصو وشو مالر دويل. В недавнем прошлом в регионе было немного хафизов, и в то, что слепой человек может изучить Коран, верилось с трудом. А сегодня богословы могут с гордостью сказать, что число знатоков Священного Писания растет с каждым годом.
edge as خش دات سموش يعني صدق عدوان هذا كلام سمو عمود زولي أي دون قبل عليه صدق دون ولا دقع مو عمود زولي دون دقع خلال هينز دون وين قش دشور دون دينا هور دينا هينز هو شو عبيت أتك هيت آخر زرو خيش هيت عشان قبض بالي تبع أختي آخر زرو يوخ هينز عدول باللقى ده مو على ده يعني بيركض. Отдельно глава Чечни поблагодарил Хосейна Кадырова за усердие в воспитании достойных ребят. حسن عمودير رزقل ده شيء ده دول أكتران شيء بدوز الغوش بتاعنا أتداس دون هو كده تقطع بعدك حاول يمص تان وش عش مقش وش شيء فيدر شيء لكن شل شيء يوانس دون دولا ده حاول شوادس لكن دون أي حد يلقى تيلاس دون ده دي عبير كتير ده مقش يسواه وده مصو ده مصو وش هذا ده رزق وش مصنع. Число наизусть знающих священный Коран в республике сегодня возросло еще почти на 300 человек. Больше всех хафизов выпустила Центароевская школа имени Зелимхана Кадырова – 106 человек. Поэтому и вручение свидетельств начали именно с них. Почетная миссия была доверена главе республики. Первым Рамзан Кадыров передал документ Хамзату Кадырову. Племянник главы республики Хамзат Кадыров уже давно является знатоком Корана, однако документа, подтверждающего окончание школы, не было до сих пор ни у кого. Кроме этих свидетельств, 4 хафиза получили еще и специальный диплом иджаза, дающие право самим преподавать Коран. На церемонию вручения свидетельств об окончании школы хафизов съехались гости не только из Чечни, но и из других регионов. Специально сюда из Ингушетии прибыл отец выпускника прошлых лет. Он горячо поблагодарил Рамзана Кадырова за возможность изучения священного писания. Хамзат Аюбов, Муслим Типаев, Дагмара Касаева, Луиза Юнусова. Новости 7. На неделе стало известно, Джохара Царнаева приговорили к смертной казни. Такое решение вынес суд присяжных по делу о взрывах на Бостонском марафоне. Эта новость разлетелась по всем информационным лентам и вызвала неоднозначную реакцию. Вот как это прокомментировал глава Чеченской республики Рамзан Кадыров на своей странице в Инстаграм. Цитата. Американским спецслужбам, которых обвиняли в причастности к бостонской трагедии, нужна была жертва. Им в жертву принесли Царнаева. Да, я за жестокую борьбу с терроризмом. Любой человек, замышляющий зло, должен быть нейтрализован. Но мне не нравится, когда под видом борьбы с терроризмом разыгрывают спектакли. Конец цитаты. В Массачусетсе, где рассматривалось дело Царнаева, смертная казнь запрещена, однако его осудили по федеральным законам США. Когда приговор приведут в исполнение, неизвестно, так как осужденный имеет право на апелляцию. Продолжаются восстановительные работы поселка Долинский. За месяц реконструкции рабочие успели не только обновить старые постройки, но и возвести новые. Это и здание мечети, администрации, спортивный комплекс и парковая зона. Реконструкция многоэтажек практически завершена. Новые объекты также идут под кровлю. Благоустраивается прилегающая территория. Идет ремонт дорожного полотна. В общем, по словам руководителя оперативного штаба, работы будут завершены с опережением поставленных сроков. Жители радуются не только преобразившемуся облику поселка, но и тому, что многим благодаря реконструкции удалось трудоустроиться. Предварительные итоги масштабной реконструкции подвела наш корреспондент Элина Халидова. Долинский теперь совсем и не узнать. Это уже не тот старый ветхий поселок, который мы видели еще несколько недель назад. Годами не видевшие ремонт жилые многоэтажки теперь превратились в яркие чистые здания. Восстановительные работы здесь идут почти месяц. С началом нового строительства поселок Долинский преображается на глазах. От общего объема половина работ проведена. И теперь от жилых домов активное строительство перешло к объектам социального значения. Сегодня можно увидеть, что фасадные работы на основных объектах завершены. Заканчивается внутренняя отделка квартир. Впрочем, радость местные жители испытывают не только поэтому. С восстановлением поселка многие из них смогли устроиться на временную и постоянную работу. Так, числившийся безработным Умар Абдулаев на период реконструкции помогает ремонтировать дом и получает за это зарплату. Активно застраиваются в поселке также здания детского сада, школа и ряд новых строящихся объектов. Это мечеть на 200 молящихся, здание администрации и современный спортивный комплекс с футбольным полем.
Особенно красивой обещает стать святыня. Здание уже издалека привлекает к себе внимание. Сейчас рабочие готовятся подвести ее под кровлю. Строительно-восстановительные работы на этих объектах не прекращаются ни на один день. Рабочие трудятся и в дождливую погоду. Рассказывают, даже не думали, что справятся так быстро. Сдать объект планируется уже к концу месяца. Каждый день за ходом строительства следит руководитель оперативного штаба по восстановлению поселка, министр жилищно-коммунального хозяйства. По словам Асламбека Айдамирова, единственное, что создает проблемы, это дождливая погода. А так восстановительный процесс идет хорошо. Основной строительный, монтажный процентов 80 тонн, чек был уверен, до 20 числа текущего месяца кроме административных зданий изучить в течение до конца месяца чек был кобут бар дал моладона и срок что он халхе доллар содерживал Помимо ремонтирования жилых домов, благоустройства парка, улиц, в ближайшие дни здесь начнется также строительство помещений для торговой деятельности. Кроме того, уже начаты работы по асфальтированию дорог. Так участники Мехкбелхи надеются справиться с поставленными задачами с существенным опережением сроков. Элина Халидова, Магомед Мударов и Абубакар Збайраев. Новости 7. От сердца к сердцу в Чеченской Республике прошел второй международный беговой марафон. Свое название он получил по основным точкам маршрута. Старт дается от центральной мечети города Грозного, сердца Чечни. Финиш у Аргунской мечети имени Аймани Кадыровой. С каждым разом интерес любителей бега к нему возрастает все больше. В этом году в качестве главного приза забега победителя ждал автомобиль Toyota Corolla. Участвовать в марафоне изъявили желание более 10 тысяч человек из 14 регионов России, а также представители Турции, Казахстана и Таджикистана. Кто получил заветный приз, расскажет Ахмед Джибрайлов. Участники марафона «От сердца к сердцу» собираются на площади перед центральной мечетью еще задолго до начала старта. Организаторы подготовились к пробегу со всей ответственностью. Регистрируясь, каждый участник получает футболку и манишку с нумерацией. Число зарегистрировавшихся участников порядка 1000 человек. Бегуны не только из Чеченской Республики, но и других регионов страны. Возрастных ограничений нет и принять участие может каждый желающий. Один из них – Абаз Муртазов из Наура. Сегодня он решил проверить свои силы в физподготовке. В первую очередь, это, конечно, само название марафона «От сердца к сердцу». Я просто, как человек, как житель Чеченской Республики, не мог откликнуться на этот призыв. И, во-вторых, я люблю очень спорт, всю жизнь занимался спортом. И не мог, конечно же, упустить такую возможность участвовать в марафоне. То, что добегу, я уверен. В принципе, 16 километров – это не такая уж большая дистанция. Вот место... Это, конечно, уже годы не те, лет 20 назад бы, наверное, я бы справился. А вот 11-летний Магомед Чатаев в марафоне участвует уже второй раз. В прошлом году он пришел на финиш 10-м и получил 100 тысяч рублей. В этот раз юный бегун намерен выиграть главный приз. Все участники настроены только на лучший результат. На часах без 10:09 близится время старта, и марафонцы становятся на исходные позиции. Марафон Несмотря на то, что участники марафона усиленно готовились к этому дню и проводили долгие тренировки, уже через сотни метров усталость дает о себе знать. Через несколько километров часть людей начинает отставать. Всего участникам второго открытого бегового марафона «От сердца к сердцу» предстоит пробежать более 16 километров. В числе тех, кто решил пробежать от сердца к сердцу, встречаются даже люди с ограниченными возможностями.
доказывая, что нет предела человеческим возможностям. Превозмогая все сложности, они уверенно проходят дистанцию. Расстояние от сердца Чечни до мечети имени Аймани Кадыровой более 16 километров. На протяжении всего маршрута бегунов сопровождает скорая. В случае ЧП медики готовы оказать экстренную помощь. Для тех, кого мучает жажда, вдоль всего маршрута расставлены упаковки с питьевой водой. Уже на половине пути определилась 4 финалистов. Вскоре их силуэты стали уже различимы. Зрители тем временем замерли в ожидании победителя. Жарковато бежать, душновато, дыхание немного сбилось так. Ну так, в принципе, хорошо бежали мы компанией. Шел участвовать Яшу в прошлом году, Дина, Хинза, Юхула тахкала дира до дел рейсхул, хер мероприятие, инчина, хер хазнесан мой махкан, пойди амдур, элум дош, дел рейсхул шун масана. Хелчоду, камелда. Ну иншаллах. 11 Крыме, 22 километра, еще раз просто проверка бояться. Марафон «От сердца к сердцу» завершен. Для собравшихся здесь же развернутая сцена, где с концертной программой выступают звезды чеченской эстрады. Сюда же приглашают и десятку лидеров. Но для начала наградили самого молодого и самого возрастного участника марафона. 39 год, اشتغل بقى مرة دولش دولة غالر دين عوينا ودونا واجي аплодисменты. Участникам, которые заняли 6 по 10 места, от Общественного регионального фонда имени Ахмата Хаджи Кадырова вручили по 25 тысяч рублей. За 5 и 4 место участник получает 50 тысяч рублей. 25 тысяч рублей получает Махмаев Аслан, Грозненский район. Аплодисменты! Прибывший третьим атлет Петр Иваненко из Адыгеи получил 100 тысяч рублей. Второе место завоевал Владимир Сафронов из Москвы. Он получил 200 тысяч рублей. В спорте всегда побеждают сильнейшие. Да, это был Далти Айбертер. Я уверен, что в следующий раз наши бойцы победят. Победителем марафона и обладателем главного приза автомобиля Toyota Corolla стал Андрей Сафронов из Башкортостана. Он первым пересек финишную черту ровно через 53 минуты после старта. شيء دهني ثاني ومخنان يلو وينانا يلشلو إيماني ترخ أرجونيا دنيا نشوا آلام قدولش تقويرش خزا دولش دكي دولش مصو دوبستوش يولش يلسمني والوچن يلسمني نيوخ تعاشي كويوش أرجون شارع دين دولا ديلتا هو بلغ أرجنيزاتر كميتات بتوريزم يو كاك سيجدا بديرشكا وأحمد عجي ترخ يلو فندو بديرشكايا جينا يوار دال مولا ارتيا حريات يخشريا واتخيني دولا خي خزاخر يو خي دكي خريو تاقا ستيمول خريو ملاديوجي مصو دير سندلا سوناشون مسانا بركالالار. Победитель прошлогоднего марафона «От сердца к сердцу» Равиль Зиганшин пробежал дистанцию за 52 минуты. К слову, сегодня он вновь принял участие в забеге и прибежал к финишу 5-м. Для него и всех других участников и зрителей, пришедших поболеть за марафонцев, Комитет правительства Чеченской Республики по туризму организовал большой концерт. Ахмед Джабраилов, Адам Чекуев и Джамалел Хаджалиев. Новости 7. Пора школьных каникул еще не настала, однако некоторые ребята уже получили возможность отдохнуть, причем в лучших лагерях Крымского полуострова. Первая в этом году группа ребят уже отправилась на Черноморское побережье. Всего летняя оздоровительная кампания будет охвачена около 15 тысяч детей Чечни. Наших школьников ждут и лагеря Кабардино-Балкарии. А впервые за много лет и в Чеченской Республике свои двери откроет детский оздоровительный комплекс. Он построен на базе Шелковского реабилитационного центра. Как в этом году будет организован летний отдых для школьников, выяснял Вайт Дадаев.
В аэропорту Грозного сегодня, куда ни глянь, везде слышится радостный детский смех. Для этих ребят начинается оздоровительная пора. Даже дождливая погода не помеха хорошему настрою. Уже через несколько часов они прибудут в детский лагерь Какаду в республике Крым. Перед вылетом каждый строит планы проведения своих каникул. Буду разными, тренажеры буду, бассейн купаться буду. Бассейн, телевизоры разные. Немножко побороться. На море. Куда именно? Нужны очки и бассейн. Плавать могу так. А списать все, рисовать все, краской пластилину. Радость ребят разделяют и родители. Провожая детей, дают традиционные наставления. Хотя на лицах взрослых и чувствуется небольшое волнение, все-таки впереди двухнедельное расставание, они благодарны руководству за возможность отправить своих чад на море. Очень переживаем, волнуемся. Но так как едет преподаватели, мы доверяем им, конечно, рады, да. У нас у самих не было возможности, что поехать отдохнуть. В этом году в Крым чеченских школьников будет доставлять воздушным транспортом. Так быстрее и надежнее, отмечают специалисты. В роли перевозчика выступила авиакомпания «Грозный Авиа», с которым ведомство и подписало договор. Первая группа из 600 ребят переправится на полуостров 5 рейсами. Грозный Симферополь срочно просит пройти секцию досмотра на посадку. Среди ребят и воспитанники спортивных школ республики. Для них тоже наступает пора приятного и полезного. Как делится руководитель группы, дети и отдохнут, и в весе наберут. Ну, польза, во-первых, режим дня там, который мы, естественно, дома не соблюдаем. А там, видишь, завтрак, обед, ужин, как положено. Там, в обед спят они, утром, вечером процедуры морские. Так, развивающие игры там разные, кинозал, быстрейший хаос. Ну, для детей там все есть вообще. В детской оздоровительной кампании, проводимой Министерством труда, занятости и социального развития, в этом году смогут принять участие около 15 тысяч ребят. Поедут не только в Крым. Чеченских детей примут и в Кабардино-Балкарии. Первая группа из 700 человек в соседний регион выйдет уже завтра. В этом году планируется направить на отдых и оздоровление 5400 детей. Это в Республику Крым, более 6000 в санатории Долинск, Кабардино-Балкарской республики. И в этом году мы решили попробовать провести оздоровительную кампанию детей на территории нашей республики. Право на предоставление путевки имеют дети в возрасте от 6 до 15 лет, включительно. Всех тех, кто хочет направить своего ребенка, необходимо обратиться в районные администрации, где созданы комиссии по организации отдыха и оздоровления. Ну а в республике готовится к открытию свой новый детский лагерь. За смену он может принять более 200 школьников. Его построили на базе реабилитационного центра для несовершеннолетних в станице Шелковская. Созданы все необходимые условия – столовая, бассейн, детские игровые комнаты и спальни. А раздельные этажи для мальчиков и девочек можно узнать по характерным цветовым оттенкам стен и мебели. Ну и, пожалуй, главная ценность места, на котором расположен детский оздоровительный лагерь – это лесной массив площадью более 7 гектаров. Это свежий воздух, конечно же, это дубовый лес, это действительно полезно и для детей, и для взрослых. Помимо свежего воздуха, здорового питания и режима дня, для физического развития детей здесь есть все необходимое. Тщательно продумана программа активного отдыха для детей. Имеется веревочный парк, спортивные площадки и даже скалодром. Ну а после активного времяпровождения детей ждет просмотр фильма, концертная программа или вечер национального танца. Вожатых и инструкторов по технике безопасности здесь готовили специалисты из Москвы. После итогового экзамена им выдали сертификаты. Один из новоиспеченных специалистов, Мустафа Джамаев, внимательно следит за ребятами во время прохождения ими участка веревочного парка. Самое главное, страховочный костюм, то есть это каска и страховочный костюм. Вот без них детей не запускаем. Ну, канатная дорожка это для самых ловких, для самых смелых. Она тренирует ловкость, скорость там. И когда выступает команда, командный дух есть. Молодой оздоровительный лагерь пока не начал свою работу. Здесь готовится к приему первой группы школьников. А пока полным ходом идет подготовка вожатых. Для работы с детьми отбирает самых активных и позитивных людей. Курирует эту работу профессионал своего дела, директор оздоровительного лагеря в Крыму Наталья Леонова. В прошлом сезоне все ваши дети отдыхали в наших 3 лагерях, остались довольны. И вот в этом году на перспективу приехала я делиться опытом уже по приглашению Министерства труда Чеченской Республики. Я думаю, что перспектива на очень высоком уровне, потому что специалисты стараются, есть желание, есть вдохновение. Помимо этого, горящие глаза и, конечно же, задор и энергия.
Уже совсем скоро здесь будет звучать звонкий детский смех. Сейчас администрация лагеря занята наведением последних штрихов. Впервые за много лет оздоровительный отдых дети смогут провести, не выезжая за пределы региона. И это станет частью достойной оздоровительной программы для маленьких граждан нашей республики. Ваид Дадаев, Магомед Сулейманов, Магомед Мударов и Абубакар Зубайраев. Новости 7. Вайнах прославляет искусство чеченского народа, а благодарные зрители восторженно рукоплещут талантливым танцорам, сумевшим открыть миру всю красоту и энергию кавказских танцев. В этот раз ансамбль побывал в столице Палестины Рамале. Коллектив представил зрителю 15 номеров. Местные жители, среди которых были и выходцы из нашей республики, проявили большой интерес к чеченской культуре. Огромный зал с трудом вмещал желающих побывать на концерте. Это и неудивительно. Ансамбль Вайнах, выступая во многих странах мира, не оставляет равнодушным никого. О многочисленных наградах и блестящих успехах Мадина Якубова. Элемент из нового танца еще предстоит исполнить перед зрителями. В этих стенах репетиции проходят каждый день. Чем чаще будут повторяться движения, тем четче они будут исполняться на сцене. А в технике танца, как известно, солисты ансамбля «Вайнах» никому не уступают. Чеченский государственный ансамбль танца «Вайнах», кавалер ордена Кадырова, кавалер ордена «Золотая звезда» высшей степени Хашемитского королевства Иордании, лауреат премии правительства Российской Федерации, обладатель гран-при международных конкурсов и фестивалей. Этот ансамбль называют кладезью национального искусства чеченского народа. Их выступления во всех уголках мира проходят на ура. Не стали исключением и гастроли в Палестину, где коллектив исполнил 15 танцев. Национальные костюмы, грациозные движения и ритмичная музыка не оставили в зале равнодушных. Концерт у нас прошел с огромным успехом. И вот после выступления представителей палестинского руководства было сказано, что такого столица Палестины Рамалла еще в своей истории не видала. Среди зрителей было немало наших соотечественников, проживающих в Палестине, волей судьбы оказавшихся там. Очень много было палестинцев, которые получили огромное удовольствие, посмотрев, в частности, танцевальную культуру нашего народа. Для коллектива это была первая поездка в Палестину. Приурочили гастроли к 70-летию со дня Великой Победы над фашизмом. Гостям был оказан теплый прием и проявлен большой интерес к культуре чеченского народа. Министерство культуры Российской Федерации, так и Министерство культуры и руководство Чеченской Республики за то, что оно предоставило нам такую возможность познакомиться с вашим творчеством. И самое главное, что последний танец, он показал, что в любой войне возможен мир благодаря женщине. Спасибо вам большое. Солисты ансамбля «Вайнах» успели не только выступить, но и провести небольшую экскурсию. В первую очередь они отправились в Иерусалим, в одну из главных святынь ислама, мечеть Аль-Акса, а также в мечеть Куббат-ас-Сахра. Побывали также танцоры и в городе Абу-Гош, где улица и святыня носят имя первого президента Чечни, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Больше всего меня впечатлила экскурсия по святым местам. Нам рассказывали очень интересные истории, но, к сожалению, экскурсия... Все было в спешке, мы торопились. Из всех поездок для меня это была самая лучшая поездка. По возвращению домой с успехом на гастролях коллектив поздравил лично глава республики. Как известно, деятелям культуры Рамзан Кадыров уделяет особое внимание. Благодаря ему у легендарного ансамбля есть собственное издание. Открытие состоялось 2 месяца назад. В прошлом году творческий коллектив отпраздновал и свой юбилей – 75 лет со дня основания. Перед ансамблем с богатым прошлым поставлена высокая планка, которую они своим упорным трудом и профессионализмом стараются держать. В «Вайнах» исполняет не только чеченские танцы, но и танцы других народностей. В репертуаре ансамбля «Вайнах» несколько десятков танцев. Среди них и старые хореографические постановки из ряда классики, которым около 50 лет. Сейчас коллектив готовится в очередной раз покорить зрителей премьерой. Уже в июне они представят 3 новых танца. Мадина Якубова, Хаважи Мунаев, Абубакар Зубайраев. Новости 7.
В Грозном прошел турнир «Грозная битва-2», организованный промоутерской компанией «Ахмат». Бойцы съехались из разных регионов России и стран СНГ. Всего 30 участников, 15 из которых представляли бойцовский клуб «Ахмат». Гостем вечера стал глава республики Рамзан Кадыров. О блестящих выступлениях и ярких победах Магомед Салтамурадов. В бойцовский вечер «Грозная битва-2» на улицах Грозного было дождливо и немного прохладно, несмотря на весну. Но в стенах Колизея, в ожидании начала спортивного шоу, атмосфера, наоборот, накалялась. Зрители в спешке занимали места в зале, а бойцы готовились к выходу в октагон. Второй международный турнир по смешанным единоборствам профессиональной лиги «Ахмат» «Грозная битва-2» стала хорошей площадкой для взлета многих молодых, но многообещающих бойцов. На «Грозную битву-2» было заявлено 15 бойцов клуба «Ахмат». Их соперники представляют различные регионы России, Кыргызстана и Азербайджана. За исключением нескольких спортсменов, все остальные дебютанты на профессиональном уровне. Поэтому волнение, несмотря на хорошую подготовку, все же присутствует. Первыми в клетке встретились Артем Ткаченко из Крыма и Магомед Салах Исаев. Кстати, это самый молодой участник этого турнира. Исаеву только 17 лет. Боец клуба «Ахмат» пропустил несколько серьезных ударов, но, переведя поединок в партер, сумел провести болевой прием на ногу. Одержал победу в первом же раунде. Бразильское джиу-джитсу получилось, друзья, Вот это победа! Чувство победы, наверное, самое прекрасное, что может произойти в жизни бойца, это его дебютная победа. Поединок между Эмираном Букуевым и Валентином Карацевым из Северной Осетии тоже завершился в первом раунде, на 3-й минуте 15 секунде. После нескольких попыток боец клуба «Ахмат» провел удушающий прием и одержал уверенную победу. Победу одержал Имран. Но поражение тоже опытное. Да. Третий поединок вечера завершился, не успел толком и начаться. Чеченский боец Ахмед Шерваниев двумя апперкотами нокаутировал своего оппонента Руслана Кавыршина уже на 7-й секунде первого раунда. Пожалуй, это была одна из самых эффектных сцен этого турнира. Руслан Кавыршин, Ахмед Шерваниев. Ох, да. И это нокаут! Это нокаут, дорогие друзья. Ахмед Шерваниев завершает встречу. Досрочно завершился и следующий бой между Аслаханом Дадаговым и Урзумагом Калоевым. Представитель клуба «Ахмат» блестяще провел болевую на руку, которая уже в первом раунде принесла ему победу. А вот встреча между Шамилем Абусупьяновым из Дагестана и Анзором Расуевым немного затянулась. Исход боя определился лишь во втором раунде, когда Расуев сумел провести удушающий прием. Первый технический нокаут в турнире состоялся лишь в 6-м поединке. Мансур Джамбураев в первом раунде забил соперника из Северной Осетии Алана Зукаева настолько, что рефери пришлось остановить бой. Те, кто уже выходил и побеждал в клетке в этот вечер, обязательно спускались в зал, где их товарищи только готовились пройти через это испытание. Следят за поединками и настраиваются на бой. Успокаивают и дают советы, как побороть волнение. Несмотря на то, что в восьмиугольник в этот вечер выходили в основном только начинающие свою профессиональную карьеру бойцы, поединки выдались на редкость зрелищные. Встреча Руслана Аббасова из Азербайджана и Зелимхана Батиргараева хоть и затянулась на 1,5 раунда, но завершилась довольно эффектно. Убедительной победой чеченского бойца. Почувствовал Зелимхан Батиргараев свое неоспоримое преимущество и уже позволял себе даже некоторые вольности. В середине турнира к зрителям вместе с соратниками присоединился и глава республики. На плечи чеченских бойцов это возлагало дополнительную ответственность, но ребята не подвели. Руслан Педаев, представляющий клуб «Ахмат», одержал в этот вечер первую профессиональную победу в клетке в поединке с Дмитрием Носковым. Одним из самых бескомпромиссных поединков стал бой Нарбалы Атакишева из Азербайджана и Шахида Бессултанова. Соперники бились и в стойке, и в партере, получили даже по замечанию из-за нарушений, но победитель определился лишь во втором раунде, когда из-за сильного растечения врач запретил продолжать бой азербайджанцу. По регламенту турнира это считается техническим нокаутом. 10-й бой вечера состоялся между Анди Умахановым и Ниязбеком Улу Нурсултаном. У обоих спортсменов за спиной хоть и небольшой, но все же имеется опыт выступления на профессиональном уровне. Бой не затянулся. Удушающим приемом уже на первых минутах выиграл Умаханов. Встреча азербайджанца Симрала Мамедова и Юсупа Лабазанова заставила поволноваться зрителей и похлопотать врачей. После удушающего приема азербайджанец не сдал бой, но все же проиграл. Боец вырубился. Пришлось приводить его в чувство. К счастью, все обошлось без серьезных последствий. Казахстанский филиал бойцовского клуба «Ахмат» за развитие смешанных единоборств в Казахстане и в России вручил главе Чеченской Республики пояс единства.
Зрелищный бой показали Немат Абдрашитов из Кыргызстана и Али Дикаев. Сказать, кто конкретно доминировал в клетке в первые минуты, честно говоря, было сложно. Но во втором раунде техническим нокаутом выиграл Али Дикаев. Али Дикаев! Бойцовский клуб «Ахмат», Чеченская Республика. Один из ярких боев продемонстрировал Магомед Джамбураев, воспитанник клуба «Ахмат». Николаю Платунову он не оставил шансов на победу. Была видна большая разница в классах бойцов. Уже на первой минуте 11 секунды первого раунда судье пришлось остановить избиение. Предпоследняя встреча вечера состоялась между киргизом Ахматом Ахмедовым и Магомедом Аблушиевым. Соперники показали достойный поединок, но по единогласному решению судей победу одержал чеченский боец. Встречайте, Рахим Дибиров! Главный бой вечера состоялся лишь в 11 часу ночи. Против чеченского бойца Рахима Дибирова в октагон вышел Валерий Грицутин из Пятигорска. Оба бойца провели по 2 профессиональных боя, поэтому не были настроены тянуть резину и сразу же после недолгой разведки принялись за дело. Противники хорошенько поколотили друг друга. Победитель не определился даже после 2 раундов упорной борьбы. Пришлось объявить дополнительный. В итоге по раздельному решению судейской команды победу присудили Валерию Грицутину. Соперник очень хороший, я, если честно, не ожидал, что такая борьба будет, потому что я сам борюсь и в партере, и по вольной. Не ожидал, что придется в стойке драться. Итоги турнира более чем хорошие. В 15 боях воспитанники клуба «Ахмат» одержали 14 побед. Причем в основном поединки заканчивались досрочно. Это еще раз говорит о том, что уровень чеченских спортсменов растет с каждым новым турниром. Удачный дебют открыл многим бойцам двери в мир большого спорта. Возможно, через пару лет именно эти ребята будут радовать нас на самых престижных турнирах мира. Магомед Салтумрадов, Магомед Сулейманов и Абубакар Зубайраев. Новости 7. Это были все наиболее заметные события минувшей недели. А я с вами прощаюсь. Атакевич, Маршаев.